안녕하십니까. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오픈호 선교사입니다. Здравствуйте! Я рад нашей встрече. Открываю миссионерскую деятельность на открытом вещании Северной Кореи. 북한의 백성이 더 이상 굶어 죽지 않으려면 중국처럼 개방할 수 있도록 기도를 부탁드립니다. Пожалуйста, молитесь за то, чтобы Северная Корея открылась, как Китай, и чтобы ее народ больше не умирал от голода. 북한에 복음이 들어가려면 중국처럼 개방을 해야 합니다. Чтобы Евангелие проникло в Северную Корею, она должна открыться, как Китай. 지금은 하나님의 사랑에 대하여 말씀드리겠습니다. Сейчас я буду говорить о Божьей любви. 인격적인 존재는 사랑으로 연합됩니다. Личности объединены любовью. 하나님께서 우리를 위한 사랑을 십자가에서 확증해 주셨습니다. Бог доказал свою любовь к нам через крест. 그러나 짝사랑은 연합을 이루지 못합니다. 서로 사랑해야 연합이 됩니다. Но безответная любовь не создает единства. Чтобы стать едиными, мы должны любить друг друга. 그러므로 먼저 우리를 사랑하신 하나님을 우리가 사랑해야 합니다. Поэтому мы должны любить Бога, который возлюбил нас первым. 그러기 위해서는 먼저 하나님의 사랑을 많이 받아 누려야 합니다. Чтобы сделать это, мы должны сначала получить и насладиться большой любовью Бога. 하나님을 사랑하면 하나님의 사랑을 알게 됩니다. Если вы любите Бога, вы познаете Божью любовь. 하나님은 독생자 예수 그리스도를 우리를 위해서 주셨습니다. Бог дал нам своего самого драгоценного Сына, своего единственного Сына. 하나님께서는 가장 소중한 자신의 애아들을 주셨습니다. Любой, кто отдал или потерял самое ценное, что кому-то принадлежит, может узнать, как познать Божью любовь. 다시 여기서부터 읽으세요. 표 있는 데서부터. Любой, кто... 아니에요. 하나님께서 가장 소중한 자신의 애아들을 주셨습니다. Бог дал нам своего Сына, самого драгоценного Сына, своего единственного Сына. 하나님의 사랑을 아는 방법은 자신의 가장 소중한 것을 남에게 주거나 잃어버린 사람은 잘 알 수 있습니다. Любой, кто отдал или потерял самое ценное, что кому-то принадлежит, может узнать, как познать Божью любовь. 선교단체 대표이신 김용의 선교사님의 아들은 전기도 없는 아프리카 오지에서 사역을 하였습니다. Сын миссионера Ким Йон Уи, главы миссионерской организации, работал в отдаленном районе Африки без электричества. 이 선교사는 하나님의 은혜를 체험한 이후에 자기의 전 재산을 선교단체에 기부하고 선교하시던 분입니다. Испытав благодать Божию, этот миссионер пожертвовал все свои деньги миссионерской организации и начал миссионерскую работу. 그의 가족 모두가 선교사가 되었습니다. Вся его семья стала миссионерами. 그러던 중 아프리카 지역 대표로부터 전화가 왔습니다. Тем временем ему позвонил представитель африканского региона. 아들이 말라리아를 걸려서 사경을 헤매는데 오늘이 마지막 고비가 될 것 같다라는 것입니다. Ваш сын находится на грани смерти от малярии, и сегодня его последний кризис. 이 선교사님은 담대하게 통화를 마칩니다. 괜찮습니다. 선교사가 죽을 수도 있는 것이지 사나 죽으나 주께 영광을 돌려야죠. Миссионер Ли смело завершает разговор. Все нормально. Миссионер может умереть. Живет он или умирает, он должен воздать славу Господу. 그러나 전화를 끊고 나서 마음이 초조해지고 잠이 오지 않습니다. 밤새 하나님께 기도합니다. Но после того, как отец положил трубку, он почувствовал беспокойство и не мог спать. Он молился Богу всю ночь. 하나님, 순서를 지켜주세요. 제가 아버지고 그는 아들입니다. Боже, пожалуйста, соблюдай порядок. Я отец, а он сын. 그는 아들 대신 자신을 먼저 데리고 가시라고 하나님께 기도합니다. Он молится, чтобы Бог первым забрал его, а не сына. 그러다가 하나님께 너무 죄송하다는 고백과 함께
다음과 같은 감사 고백을 드립니다. Затем, наряду с признанием, что он очень сожалеет перед Богом и приносит следующее исповедание благодарности. 나는 내 아들이 죽을 수도 있다는 소식 때문에 이렇게 견딜 수 없는데 하나님은 독생자 예수 그리스도를 죽기로 결정된 이 땅에 보내셨습니다. Я не могу этого вынести из-за вести о том, что мой сын может умереть. Но Бог послал своего единственного Сына Иисуса Христа на эту землю, где ему суждено было умереть. 하나님께서 죄인된 나를 위하여 예수님을 십자가에 못 박으셔서 나를 사랑하신 것을 잠시 잃어버린 것을 회개하였다고 합니다. Говорят, что Бог раскаялся в том, что временно утратил свою любовь ко мне, распяв Иисуса за меня как грешника. 이 선교사님은 십자가의 복음을 다시 감사 고백을 드리고 아들에 대한 걱정을 잃어버렸다고 합니다. Этот миссионер снова признался своей благодарности за Евангелие Христа и перестал беспокоиться о своем сыне. 김 선교사님 아들은 지금도 선교사로 잘 사역하고 있습니다. Сын миссионера Кима до сих пор служит миссионером. 네팔의 한 선교사님이 고산 지역이라서 추운데 보일러가 안 들어오는 곳에서 살고 있었습니다. Миссионер из Непала жил в альпийской местности, где было холодно и не было бойлера. 그런데 이 선교사님이 사역하러 나간 사이에 연탄가스로 그분의 아들 둘이 죽었습니다. Однако, пока миссионер находился на миссионерской работе, двое его сыновей умерли от газа угольных брикетов. 이 선교사님이 두 아들을 같은 날에 네팔에 묻으면서 이렇게 고백했습니다. Этот миссионер признался в том, когда в один день похоронил двоих своих сыновей в Непале. 우메리. Мархесу. 이 선교사님이 두 아들을 같은 날에 네팔에 묻으면서 이렇게 고백했습니다. Этот миссионер признался в этом, когда в один день похоронил двух сыновей в Непале. 하나님, 이제야 하나님이 독생자 예수님을 내어줬다는 말이 무엇인지 알겠습니다. Боже, теперь я понимаю, что значит, что Бог отдал своего единородного Сына Иисуса. 복음을 위하여 네팔 선교사로 왔지만 아들을 내어준다는 것이 무엇인지 몰랐다라는 것입니다. Хотя он приехал в Непал в качестве миссионера Евангелия, он не знал, что значит отказаться от своего сына. 선교사님 아들들이 묻힌 이곳에 자신도 묻힐 거라고 고백하면서 장례를 치르고 계속 선교 사역을 감당하고 있습니다. Миссионер признался, что его тоже похоронят там же, где похоронены его сыновья, поэтому он провел похороны и продолжил свою миссионерскую деятельность. 저도 선교지에서 아내를 3년 동안 암을 투병하다가 2009년에 죽었습니다. Пока я был на миссии, моя жена 3 года болела раком и умерла в 2009 году. 주변에 많은 사람들이 아내를 위하여 기도하였고 나 또한 하나님께서 치료하시고 다시 함께 선교지에 가서 일할 수 있게 해달라고 기도했습니다. Многие люди вокруг меня молились за мою жену, и я тоже молился, чтобы Бог исцелил ее и позволил нам пойти на миссионерское поле и работать вместе. 하나님께서는 나의 기도를 들어주실 줄 믿고 있었습니다. Я верил, что Бог услышит мои молитвы. 아내가 죽은 이후에 나는 기도도 할 수 없고 말씀도 볼 수 없고 집 밖에도 나가지도 않고 한 달을 보냈습니다. После смерти моей жены я целый месяц не мог молиться, читать Слово Божие или выходить из дома. 나는 아내를 따라 죽고 싶을 뿐이었습니다. Я просто хотел умереть вместе со своей женой. 어느 날 환상 가운데 예수님이 십자가에 못 박혀 있는데 하나님께서는 무표정한 얼굴로 내려보고 계시는 것을 보았습니다. Однажды в видении я увидел Иисуса, пригвожденного к кресту, и Бога, смотрящего на него с ничего не выражающим лицом. 아무 죄가 없으신 예수님이 십자가에 못 박히신 것을 보고 하나님은 외면하고 계신 것이었습니다.
Когда Бог увидел распятого Христа, не имевшего греха, Он отвернулся. 저는 그때 깨달았습니다. 세상에서 아들이 죽는 것을 보면 가장 슬픈 것인데 나는 아내가 죽었다고 따라서 죽으려고 생각하는 내 모습이 너무나 어처구니가 없었습니다. Я понял тогда, самым печальным на свете было видеть смерть своего сына, чем смерть жены. Но я чувствовал себя настолько глупо, что думал о смерти, потому что умерла моя жена. 아내는 천국에 있지 않는가? 이제부터는 아내가 미국에 있다고 생각하자. Разве твоя жена не на небесах? С этого момента будем считать, что твоя жена находится в Соединенных Штатах Америки. 저는 이때부터 다시 선교 사역을 시작할 수 있었습니다. С этого времени я снова смог начать миссионерскую работу. 사람들이 복음이 마음에 다가오지 않는 이유는 내가 가진 값진 것을 남을 위해서 내어줘 본 적이 없기 때문입니다. Причина, по которой люди не слышат Евангелие в своих сердцах, заключается в том, что они никогда не отдавали другим то, что у них есть ценного. 그래서 하나님이 나를 위해 독생자를 내어주신 그 사랑을 잘 알지 못합니다. Вот почему действительно не знаю той любви, которую дал мне Бог своего единородного Сына. 그래도 단기 선교를 선교지에서 방문해보면 조금은 깨닫는 것이 있습니다. Тем не менее, когда вы посещаете миссионерское поле с краткосрочной миссией, вы кое-что осознаете. 선교사들이 모든 것을 버리고 일하는 것을 보면 조금은 이해합니다. Я немного понимаю, когда вижу, как миссионеры бросают все и делают свою работу. 작은 것이라도 주었기 때문에 그제서야 하나님이 나를 사랑하는 것을 알게 됩니다. Только тогда я узнаю, что Бог любит меня, потому что я дал даже самую малость. 교회 지도자로 일을 할 때에는 조건도 없이 섬기고 이유 없이 무시당하는 것을 경험하면 화가 납니다. Работая церковным лидером, я знаю, когда служу без каких-либо условий и сталкиваясь с тем, что меня игнорируют без причин. 그제서야 하나님과 원수되었던 무관심한 우리를 끝까지 사랑하셨다라는 것을 알게 됩니다. Только тогда мы поймем, что Бог любил нас, бывших врагами Богу и равнодушных к нам до конца. 원수되었던 나를 사랑하신 것 같이 나에게 대적하는 사람도 하나님이 사랑하신 것으로 알고 그를 용서하게 됩니다. Как Бог любил меня, который был моим врагом, когда я не верил в Него, так и я прощаю тех, кто противится мне, зная, что Бог любит их. 하나님은 악인과 선인에게 동일하게 비를 내리시는 분이기 때문입니다. Это потому, что Бог посылает дождь как на зло, так и на добро. 그리고 하나님의 사랑을 아는 만큼 연합되어지고 하나님의 생명으로 점점 풍성하게 누리게 됩니다. И чем больше вы познаете Божью любовь, тем больше вы становитесь едиными и все более и более полно наслаждаетесь Божьей жизнью. 다음 이야기는 2700년 전 이스라엘이 제약에 빠졌을 때 하나님을 사랑했던 선지자 호세아의 이야기입니다. Ниже приводится история Осии, пророка, который любил Бога 2700 лет назад, когда Израиль впал в грех. 호세아는 3번이나 음란한 자식을 낳아온 고멜을 받아들였습니다. Осия принял Гомерь, трижды родившую прелюбодейных детей. 이는 타락한 이스라엘을 받아들이는 과정과 비슷합니다. Это похоже на процесс принятия падшего Израиля. 이스라엘이 고멜이고 고멜이 바로 나입니다. Израиль – это Гомерь, а Гомерь – это я. 내가 가장 미약하고 보잘것없는 고멜과 같은 이스라엘 백성들을 아내로 받아들여 조건 없이 사랑해 주었단다. 하나님이 말씀하십니다. Я взял в жены самых слабых и незначительных людей Израиля, таких как Гомерь, и любил их безоговорочно. Бог так говорит. 이스라엘 백성은 처음에는 감격하여 나만 사랑하고 나를 따르겠다고 했지만 조금만 형편이 괜찮아지면 우상을 따라 음란을 행하였다.
Сначала израильтяне были в восторге и говорили, что любят только меня и последуют за мной. Но как только их обстоятельства стали лучше, они последовали за идолами и совершили блуд. 내가 이 백성에게 풍성함을 주면 그들은 이방인이 섬기는 우상에게 절하고 우상 숭배하는 자녀를 낳았다. Когда я даю этому народу изобилие, они поклоняются идолам язычников и рожают людей, занимавшихся идолопоклонством. 내가 음란한 이스라엘을 다시 데려와 품기를 얼마나 했는지 아느냐? Знаешь ли ты, как долго я возвращал проститутку Израиля и принимал его? 내가 계속 선지자를 보냈지만 이 백성이 돌아오지 않았단다. Я продолжал посылать пророков, но эти люди не вернулись. 우리는 고멜과 같은 사람입니다. Мы такие же люди, как Гомерь. 고멜은 호세아의 모든 돈을 훔쳐가지고 네 번째 남자와 살림을 차렸습니다. Гомерь украла все деньги Осии и стала жить с четвертым мужчиной. 그러나 돈이 떨어지고 난 후에 남자는 고멜에게 돈을 벌어오게 했습니다. Но после того, как у него закончились деньги, мужчина заставил Гомерь подзаработать. 고멜이 돈을 벌어오지 못하게 되자 이 남자는 고멜을 노예 시장에 노예로 팔아버렸습니다. Когда Гомерь не смогла заработать денег, мужчина продал ее в рабство на невольническом рынке. 고멜은 가장 비참한 존재가 되었습니다. 노예가 된 비참함보다 모든 사람으로부터 버림받았다라는 참담함이 더 컸습니다. Гомерь стала самым несчастным. Страдание быть брошенной всеми было сильнее, чем страдание рабства. 삶 자체가 무의미해진 고멜에게 모든 소망은 사라졌습니다. Для Гомерь сама жизнь стала бессмысленной, и всякая надежда потеряна. 그러던 어느 날 고멜 앞에 호세아가 나타났습니다. И вот однажды Осия предстал перед Гомерь. 그렇게 그를 배신하고 떠나갔건만 고멜 앞에 찾아와서 서 있는 호세아가 이해가 되지 않았습니다. 고멜은 Хотя он предал его и ушел, он не мог понять, как Осия пришел и встал перед Гомерь. 그러나 호세아는 다시 노예의 값을 지불하고 고멜을 사고 다시 받아들이고 사랑을 합니다. Однако Осия снова платит за рабыню, покупает Гомерь, снова принимает ее и влюбляется в нее. 고멜은 호세아의 사랑을 받아들일 수 없었습니다. Гомерь не могла принять любовь Осии. Она говорит, 고멜은 이렇게 말합니다. 내가 왜 그런 사랑을 받아야 돼? 나에게 그런 사랑을 해줄 이유가 없잖아. 나를 버렸는데, 나도 나를 버렸는데, 라는 생각이 끊임없이 들기 때문입니다. это потому, что я постоянно думаю, почему я получаю такую любовь. Нет причин давать мне такую любовь. Все бросили меня, и я тоже бросила себя. 호세아는 등을 돌린 채 사랑을 거절하는 고멜에게 다가갑니다. 그리고 몸부림치는 고멜을 안아줍니다. 그 몸부림이 잠잠해질 때까지 꼭 안아줍니다. Осия поворачивается спиной и приближается к Гомерю, которая отвергает любовь Осии. А затем он обнимает борющуюся Гомерь, крепко обнимает ее, пока ее сопротивление не утихает. 고멜의 울부짐과 몸부림이 잠잠해지자 호세아는 조용히 말을 합니다. Когда крики и борьба Гомерь стихает, Осия говорит тихо. 고멜, 너의 마음을 나도 알아. 너의 비참함과 절망도 나도 알아. Гомерь, я знаю, что ты чувствуешь. Я знаю твои страдания и отчаяние. 사실은 내가 하나님 앞에서 너처럼 살았어. 그런데 하나님께서 나를 끝까지 사랑해 주셨어. 하면서 지금까지의 일들과 하나님의 사랑을 고멜에게 이야기해 줍니다. Собственно, я жил, как и вы, перед Богом, но Бог любил меня до конца. Он рассказывает Гомерю о происшедших событиях и Божьей любви. 이것은 호세아가 하나님이 자신을 사랑한 것을 알기 때문에 추악한 고멜을 다시 받아들입니다. Это потому, что Осия знает любовь Божию и принимает уродливую Гомерь. 음란함과 죄로 인하여 분리되었던 두 사람은 다시 사랑으로 연합되었습니다.
Два человека, которых разлучили разврат и грех, снова соединились в любви. 하나님은 우리를 끝까지 놓지 아니하십니다. Бог не оставляет нас в любви до конца. 호세아가 끝까지 사랑해서 결국은 다시 순결하고 존귀한 신부로 맞아들입니다. Осия любит ее до конца и в конце концов принимает ее как чистую и благородную невесту. 예수의 사랑을 깨닫고 돌아오면 고멜과 같은 우리를 피로 새 언약을 맺으시고 우리를 신부로 맞이한 분이 예수 그리스도십니다. Когда мы осознаем любовь Иисуса и вернемся, именно Иисус Христос заключил с нами Новый Завет, как Гомерь через свою кровь и приветствовал нас как свою невесту. 하나님을 배신하고 떠나 죄의 노예가 된 우리를 구하기 위하여 예수님은 당신의 핏값을 지불하고 우리를 사셨습니다. Несмотря на то, что мы предатели Бога, Иисус заплатил цену своей крови, чтобы купить нас, чтобы Бог мог спасти нас и оставить нас рабами греха. 그 놀라운 사랑을 찬양합니다. Я восхваляю эту удивительную любовь. 예수님의 깊은 사랑을 깨닫고 세상을 버리고 십자가와 연합하시길 바랍니다. Я надеюсь, что вы осознаете глубокую любовь Иисуса, отбросите мирскую любовь и объединитесь с Христом. 지금까지 말씀드린 내용은 조용호 목사님이 지은 십자가의 비밀의 연합에서 발췌한 내용이었습니다. Информация, которую я упомянул до сих пор, была взята из Тайного Союза Христа, написанного пастором Чо Йон Хо. 다음에는 예수 부활 생명에 대하여 말씀드리겠습니다. Далее я расскажу о жизни Иисуса после воскресения. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. Пока, до следующей встречи.